движения. Саперов, огнеметчиков и экипажа танка. По сигналу командира саперного отделения танк и пехота отходили в укрытие, после чего ЗОСТ подрывался. Взрыв считался началом для общей атаки в глубину обороны противника. Но зачастую штурмовые группы работали в условиях нехватки материально-технического обеспечения, и штурм производился имеющимися силами. Инструкция была следующей. Подгруппа разграждения прикрывала внимание выход к огневой точке. Иван, пошел! Подгруппа разграждения прикрывала дымами выход к огневой точке. Аларм! Фа! Саперная группа после сближения могла забросать танковые мешками с песком или паркировать соты гранаты. Важно было подавить огневые точки и обеспечить безопасность личного состава имевшимися средствами. Зачастую это были дымовые шашки. Подгруппа огневой поддержки строевой прямой наводкой огневые точки, а пулеметами уничтожала пехоту противника, пытающуюся помешать группе. Орудия на позицию. Подгруппа блокировкой штурма уничтожала. Ура! Ура, победа! Можно с нашими? С нашими воинами. Третий, вы сюда быстро встаньте, с нашими воинами. Сюда смотрим. Третий, вы сюда быстро. И так. Саида, поверни сюда, Саида. Присядьте чуть-чуть. Ну-ка. Мане, Марит, присядь чуть-чуть. Участники реконструкции, встаньте, а! Третий, вы быстро все. Раз, два, три. Улыбаемся. Три. Илья, тебя не видно. Участники реконструкции, встаньте вместе! Участники! Приготовились. Улыбаемся. Раз, два, три. Три. Сейчас на счет 3. С праздником скажем и ура на счет 3. Раз, два, три. Еще раз. Раз, два, три. Ура!